Дитячий майданчик це майданчик життя та надії. Він поряд з нами, усе наше життя. Спочатку ми на ньому граємо, потім бачимо сусідських дітей, потім своїх власних дітей, а потім внуків. Дитячий майданчик не обирає, чи ти здоровий, чи ні. Здоров'я, а саме власне життя, обирає, хто гратиме десь на дитячому майданчику. Дитячий майданчик це соціально-мистецький проєкт, організований громадською організацією «Здорове людство спільно з арт-центром «Я-галерея», до участі в якому були запрошені українські художники митці, а також пацієнти клінік. Діти, які перебувають на лікуванні в Охмадиці, а також національним суторак в дитячому відділенні протягом певного часу разом з художниками художньої студії Борисенко малювали художні твори. Результат ми отримали 40 робіт. Деякі з них будуть представлені в арт-центрі Я-Галерея на виставці «Дитячий майданчик. Десять з цих робіт були порозмислені українськими художниками. В даному проєкті собрано 10 художників які как раз занялись попыткой э, трансформировать э, детские работы э, в своих, э, так сказать, холстах, которые были взяты форматом 30 на 40. То есть это единственное условие, которое объединяет всех этих участников. Ну и еще, конечно, такая линия, что все эти художники, фотографы, люди искусства, как мне кажется, наиболее близко работают и в своем творчестве, наиболее непосредственно работают с формовыражением, со своими идеями детскому творчеству. Ця робота якось з першого, з першого погляду мене зачепила, вона мені видалася такою дуже чіткою і конкретною. Тобто мені в цій роботі вважається такий, е, якийсь попри, попри достатньо таку конкретику екзотичного ландшафту, пейзажу. І він мені якийсь такий позачасовий, якийсь космічний, тобто застиглий. Такій змірі навіть сюрреалістичні. Ця така застиглість е і така згущеність фарб, форм, ніби зупиняє, законсервувала якийсь час. Тобто фактично цей пейзаж є таким ще, попри це все позачасовим і повторюся ще раз якимось космічним. Мені подобається такі. разные небесные тела и вот здесь очень интересно представлены ну, вообще как бы мышление ребенка но ну, это более чистое искусство детские работы всегда мне кажется интереснее этим там было около 40 работ вот. мне понравились э, эти две именно работы своей э, графичностью какой-то в первую очередь Потому что в графике выражается весь смысл, как мне кажется, наиболее точно. Основа именно вот, вот этой точной линии уверенной. То есть мне показалось, что именно вот ребенок очень, думаю, что правильно мыслит и уверенно себя чувствует в какой-либо там ситуации. Вот. Особенно если он там подвержен какому-то заболеванию. Там все работы были хорошие которые были представлены на выбор, но здесь э, в этой работе что-то уже совсем было детское, самое начало так и оказалось. Там ребенку три года и рисовал эту черепаху сразу после химиотерапии. Здесь просто увидел такое сложное психологическое его физическое состояние он нарисовал черепаху и черепахи торчит человеческая голова все в красном вокруг эти вот точки такие совершенно невероятные вот он не зря черепаху нарисовал и черепаха да ребенка это образ такого дома защиты серьезная Черепаха всегда свою защиту носит с собой, в свой дом, где можно спрятаться. И, судя по всему, у него это как-то подсознательно здесь отразилось. Ему некуда спрятаться на самом деле. Поэтому его сознание, детское сознание, оно рисует такие близкие образы. Дети, возможно, не всегда осознают, что они делают, но всегда эти рисунки соответствуют их чувствам, настроениям, мыслям. Невозможно передать энергетику там, детской работы, потому что ну, как бы это очень всегда искренние работы детей. Они ничем не ограничены никаким там, умственным там, процессом, каким-то надуманным процессом, поэтому я, наверное, сделал хуже немножко работу, чем ребенок. Детские работы, они красивые, гениальные, пока их детей не начинают взрослые учить, как, их, как им надо рисовать, и каким-то правилам. И очень многие дети теряют свою индивидуальность потом. Вот. А, а в детстве эти все работы очень честные, такие индивидуальные, простые. В принципе, все художники и стремятся к этому. Отключение мозга, да, и более выйти на какой-то ассоциативный ряд, на ощущения. Ну, очень сложно. Как бы перейти в стадию ребенка опять уже с получив знания какие-то от жизни. Детские работы, они все очень красивые, гениальные, и выбрать было сложно. Но вот это вот мне понравилось, то, что она такая лаконичная, простая, мало цветов, и это соответствует, наверное, моему какому-то видению и то, как я работаю. Я интерпретировал, я не перерисовал, просто нарисовал совсем другое, наверное. Ну, тоже какое-то бегство. Я сказку нарисовал просто про руку, которая там гуляет сама по себе, бегает. Ну, у каждого пальца там своя роль. Вот. И вообще это не рука, а машина. Я превращаюсь в машину, так же, как здесь он превратился в черепашку. Вот. Дети любят превращения. Та така можливість розвиватися у них. От мені захотілося зробити щось таке на кшталт дуже умовної, абстрактної композиції, майже орнаментальної, з чіткими такими геометричними. Вертикалями і горизонталями. Тобто орнамент це така річ також космічна і позачасова. І, і в той же час він завжди живий і, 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 і пульсує. Я його упростив максимально до абстракції. Тобто вот. і... там останні тільки вот лінії і... и желтый цвет, который мне там понравился. Это очень такая артовская вещь, как мне показалось, как раз именно отсылает нас к искусству XX века. То есть это какое-то времена Миро, Топи, Сапикаса, то есть которые как раз работали в детской стилистике такой. Мне в своей работе хотелось возвратиться к этому началу человеческому которая как мне кажется как раз не хватает в нашей данной ситуации, что мы немножко зациклились на техническом развитии каком-то и забываем о каких-то таких живых вещах непосредственных вот в данном случае как детские работы. Когда взрослые рисуют картинки, с их точки зрения правильные и как надо рисовать и предлагают детям их разукрасить, вот, я решила предложить наоборот взрослому человеку любой человек может взять эту работу и разукрасить этот рисунок. Во-первых почувствовать себя может быть ребенком порисовать как ребенок и чему-то поучиться у ребенка, потому что есть люди, есть взрослые, которым может быть чему-то стоит и поучиться и в детских работах. Ну, вот так.